Для обычных людей нет необходимости в проведении охёля в этой точке. У людей со здоровыми коленными суставами это место не выпирает, но у людей с артритом оно заметно возвышается. И если провести пальпацию, можно почувствовать жировой слой или неструктурное образование. В этой точке охёль извлекается только у таких людей. При начальных признаках артрита можно извлекать только из двух точек. При ухудшении симптомов и расширении мест скопления необходимо излечение. Например, если боль идет изнутри, то можно провести процедуру на 12 и 13 точках, и если снаружи, то на 12 и 16 точках. Таким образом, при начальных симптомах артрита, вне зависимости от места боли внутри или снаружи, необходимо провести сохёль. По мере ухудшения симптомов увеличивается и количество точек изъятия охёля. Обычно при болях при артрите, при проведении сохёля в 12, 13, 16 и 45 точках практически нет неизлечимых случаев. Таким образом, я не говорю, что необходимо сразу же извлекать охёль. Для начала необходимо провести в двух точках с сильными признаками. И если в этом случае выздоровление не наступит, можно увеличить количество точек. Поэтому для людей, страдающих артритом уже в течение долгого времени, эти места являются наиболее легкими для скопления охёля. Место расположения – место плавного проваливания ниже высшей точки, где соединяются берцовые кости. Имеется две берцовых кости. 여기는 뼈가 의대가 아닙니다. 뼈가 두 대가 있거든요. 하나는 이렇게 안쪽으로 나가 있고, 요런 라인은 하나는 이렇게 바깥쪽으로 이렇게 나가 있습니다. 그럼 이렇게 뼈대가 Одна находится во внутренней стороне, а другая изогнута словно лук. Имеется плавно проваливающаяся точка. На 5 сантиметров ниже место соединения двух этих костей. Это место и есть 44-я точка боли при судорогах передней мышцы. Сохёль в этой точке проводится при судорогах во время сна, чесотки передней стороны берцовой кости, при грибке пальцев ног. Обычно при легких формах грибка лечение осуществляется процедурой в 26 и 27 точках. Однако при сложной форме грибка можно применить добавочный сохёль. Также при шелушении, судорогах, чесотке или жжении передней части берцовой кости вследствие продувания. 다음은 앞뒤통 보조혈 한번 자리 잡아볼까요? 그래 이제 앞뒤통 보조혈이라고 하는 거는 можно применить сохёль на точке боли при судорогах передней мышцы, и все симптомы исчезнут. 여기 와서 끝을 맺었고 반대로 또 이렇게 와서 끝을 맺었습니다. 근데 가운데는 사이가 떠 있거든요. 근데 그 떠 있는 지점이 위쪽에 있고 아래쪽에 있습니다. определения места. Необходимо разделить кость, соединяющую 24-ю точку и коленную кость на 3 части. Точка будет находиться в верхней 1/3 части. 보조라고 하는 단어가 있습니다. 그럼 이 보조라고 하는 단어를 붙인 이유가 있어요. 보통 사람은 이 자리를 거의 사혈할 Обычно люди не проводят сохёль в этом месте. Однако в особых случаях может возникнуть необходимость. 아주 당뇨 합병증으로 발가락이 이렇게 썩어 들어간다. При появлении судороги и проведении сохёля на 44-й точке, при отсутствии эффекта проводят дополнительный сохёль. 생각하시면 좀 이해가 쉬울 겁니다. 그때 При таких осложнениях диабета, как гниение кожи ног, при отсутствии эффекта даже после проведения сохёля в точке боли в голени, так как эта точка выполняет функции поддерживающего сохёля на средней части ноги, ей также присваивают название поддерживающей точки. 그럼 다음에 이제 발목통혈을 자리 잡아볼까요? В области голени имеется большое количество костей. Для того, чтобы поймать передний центр, необходимо напрячь стопу и выступить мышцы. Если начать прокалывать эти мышцы иглами, можно вызвать повреждение. Мышцы проходят в обе стороны, и есть серединная точка. Если нажать пальцами, есть проваливающаяся точка. Однако имеется большая вероятность, что в ней проходят кровеносные сосуды. Если нечаянно проколоть кровеносные сосуды, то можно вызвать вытекание свежей крови.
Будет лучше посмотреть глазами и не прокалывать в местах с видимыми синими сосудами. После первого прокалывания участков рядом и излечения охёля, начиная со следующего раза кровеносные сосуды заходят внутрь, а охёль наружу. Кровеносные сосуды не повредятся от прокалывания иглами. 그럼 이 자리는 자리가 어떻게 쏙 들어가는 지점. 이게 꺾이면 어때요? 쏙 들어가는 지점, 꺾여서 쏙 들어가는 지점이죠. 24-я точка располагается в углубленном месте при постановке стопы под углом 90 градусов. При проведении процедуры сахёль в этой точке обычные банки не могут хорошо нагнетать давление. Имеются специальные изогнутые в обе стороны банки. 보면 자리가 잘 안 잡히는데 이 캡을 보시면 어때요? 양쪽으로 골이 이렇게 파여 있죠. 이렇게 이렇게 파여 있는데 요 파인 부분을 갖다가 양쪽으로 이렇게 잡아주면 어떨까요? 요거를 조금만 이렇게 옮겨주고 안쪽으로 손을 잡아주면 여기 압을 걸어 당기기가 쉽겠죠. 그래 23번은 자리를 어떻게 잡느냐 하면은 이 복숭뼈 있죠. 복숭뼈 이 뒷부분입니다. Эта точка располагается между костью голени и пяткой, вместе в падении. Когда мы шагаем, имеются сильно развитые сухожилия на задней стороне стопы для ее поддержки. Необходимо прокалывать не их, а в стороне мизинца имеется впадающее место. Если нажать на точку между голенной костью и сухожилием, это и есть 23-я точка. 이 자리가 되겠죠. 이 자리가 복숭아뼈라고 하면 복숭아뼈의 바로 뒤쪽으로 또 이 뒤에 발달된 인대 쪽으로 인대와 복숭아뼈의 중간 지점으로 쏙 이렇게 눌러보면 쏙 들어가는 23-я точка иногда, когда мы неправильно наступаем, мы можем свернуть голень. Тогда, проводя сахёль в 23-й и 24-й точках, признаки вывиха могут быть вылечены. 양쪽에 두 자리를 이렇게 При проведении сахёля в этой точке, то, о чем нам надо беспокоиться, это при выполнении сахёля сразу после вывиха объем охёля может быть небольшим. При проведении сахёля сразу после вывиха из-за небольшого объема охёля, даже при небольшом изъятии боль сразу же исчезает. По истечении 1-2 дней объем охёля резко увеличивается, поэтому при позднем изъятии можно увидеть результат лишь при извлечении большого его количества. Причина в том, что капилляры связаны и пронизывают все. Поэтому, если в какой-то части кровеносные сосуды закупорены охёлем, идущий следом охёль может застрять в этом месте, и с течением времени его объем может увеличиться. Иначе говоря, при проведении сахёля сразу после вывиха объем охёля может быть небольшим, и сразу выйдет свежая кровь. Вместе с выходом свежей крови боль в вывихнутой голени сразу же проходит, однако с течением времени объем охёля увеличивается. И необходимо выделить значительный его объем. Есть и другая причина, по которой увеличивается объем охёля. Для начала, если в нашем теле кровь не может циркулировать и кислород не поставляется, все микроорганизмы, живущие в крови, погибают. Проще говоря, если в каком-то месте мышцы сокращены и вывихнуты, кровь не циркулирует, то кровь, которой не осуществляется поступление кислорода, становится мертвой кровью и только мешает осуществлению нормальной циркуляции крови. Поэтому с течением времени объем такой крови увеличивается, кровеносные сосуды закупориваются и постепенно его становится все больше, поэтому при вывихе голени лучше всего проводить сахёль сразу. 26-я точка располагается между первой и второй пальцами ноги, в 2 сантиметрах на внешней стороне ступни, во впалой точке соединения двух костей. 27-я точка располагается во впалом месте соединения двух костей, на внешней стороне ступни между 4-м и 5-м пальцами. При проведении сахёля на этом месте используется очень маленькая треугольная банка. 여기 26번 이렇게 하면 여기 무점혈이죠. 이제 무점혈인데 여기는 사람에 따라서 так как имеются полные худощавые люди, если проводить сахёль в этой точке при помощи обычной банки, давление может плохо нагнетаться. 그래서 조금 Поэтому эти банки были специально созданы для худощавых людей.
26번, 27번용 이렇게 Если посмотреть на 사용 банки, 용도가 써 на боковой 있거든요. стороне можно 요거를 увидеть надпись о пользовании в 26 и 27 이 곡에 точках. 맞게끔 Если 뼈와 뼈 нагнетать 사이에다가 давление в 이렇게 해서 круглой 꾹 банке, 누르면은 между 이 костями может 앞에서요. 이 возникнуть 원형 щель. 캡은 이 Из-за 앞에서 에어가 проникновения 들어가기 воздуха 때문에 안쪽에서 давление не 못 будет 빼내는데 요거는 нагнетаться, 그 и 뼈 사이를 невозможно 꾹 будет 누르기 изъять 때문에 이렇게 ущель. 발가락을 Если 이렇게 прижать 잡아주고 треугольную 이런 банку к 식으로 области между 눌러주면 костями, 압이 잘 давление 걸리겠죠. хорошо 양쪽 нагнетается, 두 개도 마찬가지입니다. поэтому 이런 식으로 можно 이렇게 гораздо 사이를 легче 해주면 извлечь 압이 ущель. 잘 걸리기 Сахель 때문에 проводится 우리가 аналогичным 쉽게 사회를 할 수 способом на 있다는 обеих 거죠. точках. При 근데 이제 проведении 여기에 сахеля в 살이 этих 많이 точках 쪄 у 있는 полных людей, 사람들은 даже 원형 при 캡을 써도 использовании 빠지기는 круглых банок, 빠집니다. давление хорошо нагнетается. 그 양반혈은 어떻게 자리를 잡느냐가 하면은 이게 어디든지 이게 뼈들이 힘을 주면은 양쪽에 Эта 이렇게 точка 인대가 располагается, 많이 начиная с 발달한 точки, 부분이 있습니다. 이 располагающейся глубоко в 부분은 이쪽이 промежности, и до 발달하고 средней 이쪽이 точки, 발달하는데 поддерживающих 양쪽이 сухожилий с обеих сторон. 인대가 발달한 부분 그 중간 지점이거든요. 그래 양쪽에 이렇게 눌러보면은 양쪽에 발달한 부분에 중간 Если 지점에 нажать на нее, то можно ощутить впалую точку в средней части обеих сухожилий. Если нажимать там, то сухожилия будут, видимо, выступать. В том месте точка, которая не выступает, при нажатии впадает и есть 28-я точка. 이 지점을 이렇게 자리를 잡아주면 되겠죠. 요 반대도 마찬가지고요. То же касается и противоположной стороны. Имеются две причины невозможности скрещивания ног. 이름을 지어놨냐 하는 것은 아주 간단한 이유입니다. 이 부위에 어혈이 쌓여서 피가 못 돌면은 우리가 두 가지 Первая 현상이 причина, в 일어날 수가 районе 있습니다. 28-й точки скопилось много ухоля, и кровь не циркулирует, поэтому при скрещивании ног сухожилия не растягиваются. И скрещивание не выходит. И вторая причина, ухоль скапливается в 41-й, 42-й, 6-й точках. Мышцы сокращаются, и человек не может скрутить ноги. 인대가 늘어나지 않아도 양반다리가 할 수 없고 양쪽에 골반통혈 또 6번 있는데 이 세 군데에서 어혈이 쌓여서 근육이 경직되면 우리가 양반다리를 할 수 없다는 거죠. 그래서 어떠한 경우도 세 군데 6번, 41번, В любом случае, если 42번 провести сахель в 6-й, 41-й, 42-й и 28-й точках, можно будет скрестить ноги. Поэтому этой точке и было дано такое название. 다리를 할 수 있다. 이래서 혈 이름을 짓게 양반혈로 지어놨습니다. 다음은 9번 간질병을 자리 잡게 해볼까요? 이 두개골이 있습니다. 두개골이 이렇게 해서 와서 끝나는 지점과 이 목뼈가 Точка 올라와서 располагается в месте соединения кости черепа и кости шеи с задней стороны. Если нажать пальцами, она плавно впадает. 쏙 들어가서 양쪽에 맞닿는 지점이 있거든요. 그래 그 지점이 9번 간질병 자리입니다. 근데 이제 이 자리를 사혈하실 적에 여러분들이 이제 증세에 따라서 조금 응용을 하면 되거든요. 무슨 얘기냐고 하면 При проведении сахеля в этих точках его применяют в зависимости от симптомов. При наличии эпилепсии можно извлечь ухоль из 1 и 9 точек, и эпилепсия излечится. Именно поэтому эту точку и назвали точкой эпилепсии. 간질병 말고도 우리가 중풍을 Его также применяют при инсульте или же для его предупреждения. 이 자리는 그럼 어느 때 이제 사혈을 해주면 우리가 효과적이냐 하는 거지요. 그래 이제 간질병이 왔을 때 모든 신경설이 나가는 Девятая точка находится в очень важном месте и выполняет роль оптического кабеля, от которого идут все нервные волокна. Это место находится под давлением от подушки во время сна. Поэтому у людей с высоким давлением при сне на подушке эта точка находится в сдавленном положении, поэтому капилляры могут сузиться. Если это произойдет, так как ухоль собирается в основном в суженных капиллярах, в этой части может скопиться большой объем ухоля. 좁아지면은 어혈은 항상 좁아진 그 모세혈관에다가 덧붙여주는 기능이 있다는 거라. 그렇기 때문에 경우에 따라서 이 부위가 어혈이 많을 수가 있습니다. 이 부위에 어혈이 По мере увеличения объема ухоля и подхода к крайней линии начинают проявляться признаки. Например, в 40-50 лет у людей с высоким давлением может быть ощущение сдавливания в задней стороне головы, жар и головная боль. По ним можно судить о приближающемся инсульте. 직전에 예고편이라고 봐줘도 좋아요. 그럴 때 만약에 이 자리를 빼보면은 В таком случае, при извлечении ухоля из этой точки, человек вмиг почувствует прилив крови к мозгу и чувство бодрости. Проведение сахеля на 9-й точке является очень важным, так как излечивает эпилепсию и предотвращает инсульт.
В этой точке очень редко проводится сахёль. Сахёль проводится при наличии боли вследствие сокращения или растяжения мышц, при неправильной позе во время сна. Обычно при этом у людей с хорошей циркуляцией крови таких симптомов не проявляется. Однако, если скопилось много ухёля в теле, или же в этом месте скопилось много ухёля, при давлении подушки мышцы долгое время находятся в сокращенном состоянии. Поэтому кровь не циркулирует, и таких мест становится все больше, и при возникновении боли проводят процедуру сахёль. Место расположения точки при опущении шеи, наиболее выпирающая кость, седьмой позвонок, впадина под ней. Ее также называют финиковой точкой. Эта точка находится под самым выступающим позвонком, но если человек имеет полное строение или ухёль покрывает эту область, этот признак может быть менее проявлен. 지금 여기라고 하면 되겠네. 그래 이 경우는 또 목 경직 통증이 오실 적에는 손으로 이렇게 눌러봐도 환자가 이렇게 통증을 호소하겠죠. В таком случае, если нажать на кость, пациент будет жаловаться на боль. При проведении сахёля на 53-й точке будет лучше провести его одновременно на 9-й и 53-й точках для лучшего эффекта. 이 53번 목 경직 통혈을 사혈할 적에는 여기 하나만 빼주는 것보다는 이 9번 간질병혈과 53번은 목 경직 통혈을 동시에 빼주는 것이 치료 효능이 아주 강력하게 나타나겠죠. 근데 뼈가 여기 견갑골은 이렇게 해서 이렇게 Точка располагается в верхней и внутренней точке плечевой кости. Она изогнута следующим образом. 이런 쪽으로 이렇게 아루러져 있겠죠. 그럼 아루러져 있으면 여기서 이렇게 뼈가 내려와서 Близлежащая точка от верхушки скрученной как лук кости и есть седьмая точка боли в плечах. 뼈가 이렇게 됐으면 이렇게 해서 지금 이게 자세에 따라서요 좀 이동할 수가 있다는 거죠. 이렇게 잡아놓으면은 이게 지금 자세를 만약에 이 팔을 아래로 내린다면 В зависимости от положения точка перемещается. Если опустить руку вниз, точка боли в плечах тоже опустится. И скрученная верхняя точка немного сместится вниз. 뼈가 이렇게 끝나는 지점 바로 앞 지점이에요. 이렇게 구부러지는 점, 뼈가 구부러져서 여기서 이렇게 지는 이 꼭지점에 바로 Точка перед этой верхушкой, седьмая точка болей плеча и рук. Имеется седьмые точки болей плеча и рук, а также 4 места 43-й точки. 43번인데 그러면 이 많은 거를 변비통이 있을 때 다 빼라냐 그런 얘기는 아닙니다. 무슨 얘기냐면 При болях в плече и руках нет нужды в излечении ухёля сразу из 7 и 43 точек. При долгой работе за компьютером или в зависимости от рода деятельности руки используются разными способами. В зависимости от человека и его положения ухёль может скопиться в 7 точке, 43 точке или же в любой другой области ниже. 포괄적으로 우리가 상하에 머리 쪽으로 흐름하는데 1번 기준점은 견비종의 На самом деле точка болей плеча и рук является 7 точкой. 43-я точка является поддерживающей. В зависимости от положения ухёль может скопиться выше или ниже 43-й точки. Место проведения сахёля. Необходимо нажать руками вдоль плечевой кости. Место с небольшой болью. Место располагается в конечной точке плечевой кости. 끝나는 지점에 갖다 자리를 주면 된다는 거예요. 그래 여기를 만약에 여기를 빼야 되는데 이 위쪽을 여기를 빼줬다. 이거는 Если место было определено неверно, и ухёль будет извлечен из места выше плечевой кости, нужного эффекта не наступит. 30번은 급체혈이죠. 그 자리를 잡으면 이제 이 지점쯤 되는데 제일 쉽게 잡는 방법은 뭐냐 하면은 보통 사람이 사혈은 하지는 않을 겁니다. 사혈을 하지 않고 어떤 자주 급체한다든가 Наиболее простым способом определения расположения точки является надавливание руками на область на 5 см ниже середины между двумя плечевыми костями. При этом может ощущаться сильная боль. 지점을 잡으면 그게 바로 30번 급체혈자리인데 이 자리는 지금 이렇게 잡으면 Также другим способом является определение по позвоночнику. Место сильной боли и есть 30-я точка острого расстройства желудка. 육안으로 잡으면은 여기를 중간으로 잡아서 이 골에서 위에서 한 60% 정도로 아래로 이렇게 치우친 지점으로 이렇게 При остром расстройстве желудка или несварении
применяет процедуру с Ахёль. Если при этом в эту часть уже не течет кровь, то можно ощутить сильную боль. Если объяснять подробнее, в последнее время все профессии связаны с работой за компьютером или с телефонами, поэтому очень много работы руками. При этом появляется боль в задней стороне шеи или боль при повороте шеи влево и вправо. В большинстве случаев при излечении Ахёля 7 и 9 точек боль исчезает. Однако бывают моменты, когда боль в шее не пропадает даже после процедуры. В таких случаях дополнительно проводят процедуры в 30-й точке острого расстройства желудка. Нужно запомнить, что причиной этого является то, что Ахёль в нашем теле всегда поднимается снизу вверх. Например, Ахёль начал скапливаться с 7 точки и поднялся до шеи, заполнив 9-ю точку. В результате мышцы не могут расслабиться, и появляется боль в шее. Также имеются случаи поднятия Ахёля из 30-й точки, однако они очень редки. Поэтому обычно в 80-90% случаев при проведении с Ахёля в 7 и 9 точках вся боль в районе шеи исчезает. Поэтому при отсутствии эффекта дополнительно проводится Ахёль на 30-й точке острого расстройства желудка.